Очень простая кухня, и причем бюджетная, друзья. Вот здесь у нас также на усиленных направляющих под крупы и под кастрюли. Вот. Здесь на 3 части разделены ножи, всякая такая утварь еще, и тоже частично крупы, там доски, всякое такое. Ну, там урна у нас рядом стоит, потому что там устанешь, там овощи, наверное, уже больше, по большей части. Стол, смотрели, стол покупался отдельно. Он раздвижной для гостей, ну, довольно-таки большой. У нас 5 человек, мы, как бы, в принципе, помещаемся. Из